сказала, что не умеет никуда ходить. Надо работать. Трудяга-то где? Бонь, что там нашла, Бонь? Бонечка, покажись. Что там Боня нашла? Подкопу делает. Какую яму выкопала. Ну, какую яму Боня выкопала. Труженица наша. Ну все, докопалась. Покажи хоть свою морду. Накопалась. Теперь тут будешь копать. Да сколько ж можно-то, Бонь. Ой. Ты чихаешь, Бонечка. У тебя вся мордочка грязная. Покажи морду. Бонечка, Бонь. Здесь будешь копать еще теперь. Ну а здесь-то что хоть, а? Вот труженица, а? Чего там такое нашла? Что там такое? Бонь, там забор все равно не пролезешь, слышишь? Слышит посторонние звуки, и вот надо туда. Хватит сесть. Кушает, умничка. Да, моя девочка. Ты у меня умница, умница. Вот так она хорошо жует травку. Сходили с Боней на прогулку. День сегодня прекрасный. На первый заработок от Ютуба. Даже, ну там получилось 2 вместе. Чуть добавила и купила небольшую камеру, чтобы можно было что-то снимать интересное. Что-то Боня еще нашла. Что-то Боня еще нашла. Зашла в тенечек, теперь валяется в тенечке на траве. Вот так. Бонь на палочку-то легла, боль на спине будет. Ой, как она. Ай, как она умеет. Вон как она умеет. Ну теперь ползи. Как Боня ползет. Ну ползи, ползи. Не хочешь, хочешь поваляться. Ползи, иди, ползи сюда. Ползи ко мне, Бонечка. Иди ко мне, моя девочка. Иди, ползи ко мне. Вот умничка, вот моя хорошая. Актриса ты маленькая. Вот тетя поползла, поползла, поползла. Вот она ползет. Моя красавица. Все, пошла куда-то на разведку. У нас недалеко от дома такой небольшой парк. Деревья большие, даже тенечек можно. В основном здесь липы. Такие большущие деревья. Липы такие. Даже не видно. Солнышко пробивается. Красота на улице сегодня вообще. В тенечке очень комфортно. Ветерочек такой небольшой дует.